Всем привет! Сегодня делаем яблоко на шампурах. Разрезаю их вот так вот, типа как-нибудь напополам. И так правильно. И потом тоже так само нанизываем как-нибудь. Вот так. Все. А наша рука только просто подгреется. Вот так. О. Прошло там минут 20. Пахнет с детства. Помидор и яблочный. Сейчас попробуем. Но его надо кушать уже подостывшим. Вкус яблока. Ну, а сладче яблоко. Сахар попросить. Яблоко сладче. И запах приятней. Так что пробуйте готовить.